Проект «Уличный университет» происходит в каждом городе Украины. А у нас, мы как приняли эту эстафету, решили провести такой же проект для молодежи. То есть этот проект основан на лекциях, на каком-то познании, как и во всех галузях, как психология, журналистика, то есть это очень обширный. Ну, обширное понятие студенты которые сидят в аудиториях и уже там скучно жарко чтобы они вышли на воздух что-то новенькое узнали познакомились с новыми людьми то есть общение это ну общение общение это можно сказать основа основа уличного университета а на этом и все можно сказать построено. я научил сегодня разрезняться и находите вплывы я нашел я научил Розрізняти впливи, а також знаходити можливість контратакувати цим впливом, а також навчити як здійснювати вплив, а також як він як він сам структура цього впливу. Ми розглянули емоційний, чуттєвий, аналітичний та ситуаційний вплив, як люди один на одного впливають, а так як а також як на себе можна вплинути, щоб потім отримати позитивний результат в своїх справах і починаннях. впервые я вижу именно вот такую подачу материала, когда мы на карематах, когда это природа, абсолютно другое сразу представление. Это не какая-то нудная лекция, а это именно интересно, это весело, это очень даже лучше запоминается материал. Для себя открыла, во-первых, виды, конечно, манипуляций. Я не думала, что их настолько много, все-таки как-то более проще все это себе представляла. Ну, открыла, да, и даже успела попрактиковаться немножко вот, в парах, поэтому... Для меня было новое.